Включаем. Гудит. Выключаем. Не гудит. Маркируем и отпаиваем провода. Вот как бы развел я 1 к 1, значит, растворить отвердитель и эпоксидкой разводите вначале, а потом столько же добавляете как бы растворителя 646. Вот получается вот такая штучка. Ну и проливаем там аккуратненько. Я просто неудобно держать сейчас. Я это отключусь, ребята. Просто одной рукой лить, второй снимать. Все это неудобно. Вот так вот пока. Ванночки лучше брать прямоугольные, с круглых плохо наливать. Включаем после перезаливки. Ребята, шуметь стало реально меньше. На 100%, конечно, гудение не убавилось, но на 50 стопудово. Ну, всем спасибо, кому понравилось, палец вверх, там, смотрите сами. Пока.